Боинг 777 взорвали на высоте более 10 километров. Так высоко не колет ни одна игла, из которых террористы ранее сбивали украинские военные самолеты. Для поражения целей на таком расстоянии российский военпром давно создал специальное оружие. Вот оно. Зенитно-ракетный комплекс «Бук». Таких установок на вооружении российской армии более 350. Скорость полета их ракет 850 метров в секунду. Буки очень маневренны и идеально подходят для уничтожения самолетов стратегической и тактической авиации, крылатых ракет и вертолетов, не говоря уже о гражданских неповоротливых суднах. Бук без проблем сбивает цели на высоте до 25 километров. Жители района, где упал Боинг, за секунду до этого видели нечто очень похожее на зал Бука, о чем и рассказали журналистам. Из района села Степановки, Шахтерского района Детской области, это тот район, тот приблизительно тот регион, была выпущена ракета. Ну, размер был большой, предположительно, что это была ЗРК Бук. Вместе с друзьями я примерно в 16.30 как раз курил на балконе своей девятиэтажки. И тут мы увидели, как со стороны Снежного с земли поднимается широкий клуб белого дыма, сужающийся к концу. Это и была ракета. Она взлетела, затем мы услышали гул самолета, увидели в небе огонь. Вспыхнул самолет и разорвался. Как и танки с гаубицами, смертоносные буки также есть у донецких террористов. Впервые об этом стало известно в конце июня, после захвата украинской части ПВО. ДНРовцам тогда достались лишь неисправные установки. Наши военные, отступая, специально вывели буки из строя. Однако боевики ремонтировали их. Специалистов заказали с России. Об этом за несколько дней до трагедии с Боингом проговорился российский политтехнолог Кургинян. Наши талантливые, а часто гениальные электронщики, конечно, починят. Я думаю, что уже починили, мне так кажется. Скажу захвачено у українських бандитов. Установку БУК, вони в кратчайшие сроки будуть будет восстановлена. ми СБУ исключает, что що стріляли именно эти буки, установку из которой произвели роковий вистріл на території України могли завести через границю з Росією. Ну про те, що в нас кордон не контролюється, то ми вже неодноразово чули від української влади. Україна контролює російський кордон, Україна не контролює, контролює, не контролює контролює. Ну в кінці кінців на сьогодні влада офіційно заявила, Україна не контролює повністю, частково контролює, повністю ні. А якщо ні, то хоча б 10 метрів. Якщо не контролює, то через ці 10 метрів може пройти тисячі, в тому числі. І установу протиповітряної оборони Контрозвідка і прослушування телефонних розговорів терористів дозволяють утверджувати, що бук в місті з екіпажем переправили із Росії в районі міста Суходольська вночі трагедією 17 июля. У нас є інформація, що проходили е, деякі установки на території України, які мають можливість збивати літаки на, вис... на великих висотах. Среди них был и установка БУК. Мы понимаем, что это очень серьезная зброя. Россия с начала конфликта снабжала боевиков оружием от автоматов и РПГ до танков и систем ГРАД. Вот так вот весело в городе Гуково, ребята. Ф***ть град. Но террористы с зенитно-ракетными комплексами – это уму непостижимо. Хуже, чем обезьяна с гранатой. Вооружать такими смертоносными машинами боевиков – значит умышленно подвергать смертельной опасности все живое на земле и в небе. Ни в одной стране мира спонсоры терроризма не решились на подобное. И только на востоке Украины средства ПВО передали в руки сепаратистов. Об этом свидетельствует множество фактов и доказательств. У нас уже... У нас уже есть бук. Да, я знаю об этом. Это уникальный радиоперехват. Разговоров лидеров боевиков накануне трагедии. Да слушай, блядь. Алло, Николаевич, а куда нам эту красавицу грузить, Николаевич? Эту. Эту? Да-да, что я привез, я уже в Донецке. Эту да я о чем я думаю, да? М, Да, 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 да. Да, ой, БМ. Да-да-да, я понял. Так, Бух -бух. так, так. Она на этом, на тягаче. А, да, она на этом, ее просто она будет где-то выгрузить чтоб спрятать. Она с экипажем? Да, с экипажем. Не надо ее никуда прятать, она сейчас уйдет туда. Муры – это помощник Стрелкова Гиркина, кадровый офицер ГРУ Генштаба России Сергей Петровский. Российский военный координировал на территории Украины прием российского же спецгруза. Где вообще сейчас? Ты одну или две привез, скажи мне? Э, нет, одну, одну, потому что там у них пошла непонятка, они наш трал не перекинули сюда. Я понял. А, они но... и своим ходом пригнали. Смотри, ты ее не этот, она своим ходом пришла или на О, ну, Перешла, перешла через полоску. А, а сейчас ты привез ее на трале, да? Да, да, да. Значит, смотри, ты ее никуда не этот самый. Сейчас я скажу, куда его двигаться она вместе с э, танками Востока пойдет. К 9 утра ЗРК притянули в Донецк. Там боевики получили указание направить БУК в Первомайск, где вскоре он совершил роковой выстрел. Саныч, э, а куда мне? Дело то, что с твоими пойдет еще моя этот бук М пойдет. Пришел. Но... Он, он, на трале. Куда ее подогнать, чтобы поставить в колонну, а? ему э, за мотелем, э, туда, не вот. <укус <Merci> <укус> Запомните, именно помощник Стрелкова, офицер Генштаба России, отдает распоряжение занять боевую позицию. Слушай меня внимательно, только. Значит, сейчас за мотелевским кольцом, вот библиотекарем созвонишься, будет стоять. Вот ты понял, что, да? <укус> да. Алло. Да, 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 да. -да. <укус> Берешь туда только из тех, что вернулись, только сколько тебе надо на сопровождение, раз. Понял, да? да. Остальных ага. оставляешь здесь. Вот, вот. раз. А, свою, туда вы приходишь, там есть рядом первомайская. Посмотри по карте. Я понял. А. Где-то да, в том районе располагаешься. Вот, вытягиваешь туда своих же, вытягиваешь, нет. что у тебя остался. И твоя задача резерв плюс охрана вот этой штучки, которую ты сейчас поведешь. Понял? Я понял. Убийца со стажем. Сколько пассажирских самолетов приземлила Россия? И откуда смертоносное оружие доставили в Украину? Украину не контролирует. Контролирует, не контролирует, контролирует. Как террористы заметают следы преступления? Куда и зачем они вывозят тела убитых иностранцев? Начало конца одинокого императора. Как трагедия с Боингом приближает крах путинской империи зла? Нагнали на нас определенного страху. Неожиданные откровения и признания военных разведчиков. Разоблачение охоты за Боингом. Смотрите в украинских сенсациях сразу после короткой рекламы.